Mulungani mulandi afanana ambana kukanela shalalala mulungani mulandi afanana ambana kukanela shalalala wena na mina afanana ambana kukanela shalalala wena na mina afanana ambana kukanela shalalala hey wakiludayuda mulungu afanana wakilidi wakiludayuda mula mula na wena hey wakiludayuda mulungu afanana wakilidi wakiludayuda mula mula na wena mulungu ni mulandi afanana ambana kukanela shalalala mulungu ni mulandi afanana ambana kukanela shalalala wena na mina afanana ambana kukanela shalalala wena na mina afanana ambana kukanela shalalala hey wakiludayuda mulungu afanana wakilidi wakiludayuda mula mula na wena. Мне очень понравилось просто сидеть и смотреть, потому что я могу выдержать взгляд другого человека. Но парни очень смущались, не могли в глаза смотреть. Поняла, что есть люди, с которыми совпали интересы, и можно пообщаться дальше, много интересного узнать о других. Если бы что-то вообще похожее вот проводилось бы, ну даже может быть не обязательно свидание, ну просто какие-то вечеринки, я бы обязательно пришла, потому что очень хорошее впечатление. Мне безумно понравилось принять участие в этой, так сказать, посиделке. Было очень здорово, ребята очень позитивные, и я давно так весело не проводила время. На самом деле для меня было большой загадкой до последнего, что будет означать сидеть 2 минуты и сидеть без слов. В обычной жизни ты так ни с кем не посмотришь. Естественно, будешь ездить в метро и кого-то там стрелять взглядами, что делать. Но чтобы 2 минуты сидеть в упор смотреть, это, конечно, было довольно забавно.